Есть место на земле одно, от праздных взоров спрятано оно. Попасть туда хоть раз мечтает каждый, но сделать это сможет только тот, кто сердцем верит в сказку. И однажды в страну волшебную он непременно попадет. Дедушка, у нас гости. О, здравствуй, Алисия. Здравствуй, Прохор. Добро пожаловать. Рад видеть вас в моей мастерской. Тут-то я и работаю круглый год. Как хорошо, что добрались вы до меня в этот чудесный зимний праздник. Ох, и большие же вы стали! Каждый год радуете Дедушку Мороза. И я вас порадую сегодня. Дедушка! Ах, да! Мы же шары украшаем для елки новогодней. Какая красота! Вот бы мне такую штуковину. Осторожно! Сила в моем посохе несметная кроется, и в лед все превращается, что до него дотронется. Ого! Надо осторожней быть с этими волшебными штучками. Так, на чем мы остановились? Ах, да, вспомнил! Я же хотел показать вам всю свою мастерскую. Настало волшебное время чудес, и пора узнать, как делаются подарки для всех детишек мира. Чтобы вы не заблудились, снежный путь я наколдую и пущу волшебный поезд. Он умчит вас в мастерскую. А чтобы было веселее, дам я вам проводника. С этой пташкой не до скуки будет вам наверняка. Здравствуй, Дедушка Мороз! Эй, привет! Что будем делать? Я готов весь день летать! А тебе, Снегирь, задача гостям нашим мастерскую показать. С удовольствием! Яху! Ну что же, веселого вам приключения. В путь дорогу. Поехали! Я лучший помощник Деда Мороза! Со мной не пропадешь! Я вам все покажу! Ой. С утра до ночи тук-тук-тук, молоточков слышен звук. Здесь вовсю кипит работа, ведь одна у всех забота — смастерить игрушек воз. Так велел сам Дед Мороз. Мы, ребята, хоть куда, на все руки мастера. Режем, пилим, чиним, клеим, смастерить мы все сумеем. Если что пойдет не так, то для нас это пустяк. Все исправить сможем дружно, помогать друг другу нужно. Хоть работы очень много, все должны успеть мы к сроку. А это что за странная кукла деревянная? Кукла эта непростая. Одну раскроешь, там другая. Открыв их всех, дойдешь до самой крошки. Зовут их русские матрешки. Приятно познакомиться. Я Снегирь. А что это вы там прячете? Загадаю вам загадку, а за ширмой той отгадка. Вместо шапки звездочка, а на платье блесточки. Вся зеленая в иголках. Что же это? Ёлка! Ёлка!
покидаем мастерскую и летим скорее в другую, в царство радужного цвета, где нас ждет кусочек лета. Чтоб новогодние подарки были красочные, яркие, покрасим все игрушки от пяток до макушки. Красок мы не пожалеем, волшебство создать сумеем. Ведь если использовать краски умело, то для фантазии не будет предела. Раскроем мы один секрет. Как можно сделать новый цвет? Синюю краску мы с желтой смешаем, и тут же зеленый, как ель, получаем. А если смешаем мы желтый и красный, получим оранжевый, яркий, контрастный. Прежде чем отправитесь вы дальше, попросим мы решить несложные задачи. Круглый сахарный арбуз, восхитительный на вкус. Он внутри какого цвета? С нетерпением ждем ответа. Конечно, красный. Перед нами два яйца. В них томятся два птенца. Глядят друг на друга, дивятся спросонок. Какого же цвета быть должен цыпленок? Конечно, желтый! Наконец-то я вас нашел! Весело здесь, но нам пора дальше. Пропускайте нас скорее! Про краски вы не забывайте. Чаще рисуйте и играйте. Счастливого пути! Ого, сколько коробок! Интересно, что это за комната? Когда все подарки будут готовы, куклы, машинки, мишки и совы, в пункт сортировки они попадают, где их по детским письмам сверяют. Делать это нужно внимательно, все отобрать и проверить старательно, чтобы каждый маленький житель Земли подарок свой получил обязательно. А там что такое? Заяц, чем это ты занимаешься? Я подарки сортирую. А как это? Одни подарки девочкам, а другие мальчикам. А можно я тоже попробую? Ну, попробуй. Кому подойдет этот подарок? Даже не знаю. Кто любит с куклами играть, стричь волосы, косички заплетать? Девочки! Правильно! А у кого любимая игра? Футбол! А также карате, хоккей и баскетбол. У мальчиков! Правильно! О, а это поезд за нами. Пока, Заяц! До свидания! С Новым годом вас! Юху! Вот это поездочка! Тихо, тихо, Снегирь, успокойся. Вижу я, приключение ваше было интересным. Теперь вы знаете все секреты Дедушки Мороза. А как Снегирь себя вел? Как он экскурсию для вас провел? Да я везде летал. Всю мастерскую гостям нашим показал. И, если честно, даже сам устал. Присяду-ка отдохну. Осторожно! Эх, предупреждал же я. Нельзя посоха моего касаться. Вот что бывает, если Дедушку Мороза не слушаться. Но вы не переживайте, ребята. Спасем мы это горе луковое. Для этого мне нужна ваша помощь. Нам с вами надо вместе сильно-сильно подуть в мои ладони. И тогда Снегирь оживет.
Приготовьтесь, наберите воздуха и дуем. Попробуем еще раз. Подойдите ко мне поближе, наберите побольше воздуха и вместе дуем. Получилось! Ух ты! Димка, я еще ни разу не был! Спасибо вам, что спасли меня! Ура! Какой же у нас снегирь задорный! Спасибо, Алисия! Спасибо, Прохор! Не оставили в беде мою птичку. Теперь я всегда могу на вас положиться. Вы же не подведете Дедушку Мороза. Настало время сказку завершать. И напоследок хочу я пожелать, чтобы грядущий Новый год прошел без бед и без забот. А чтоб сбывалось это в раз, послушать нужно мой наказ. Если хочешь быть здоровым, бодрым быть и быть веселым, нужно много каши кушать и, конечно, взрослых слушать. Чаще нужно улыбаться, не лениться и стараться делать много добрых дел, чтобы я их углядел. Ну а сейчас пора прощаться. С Новым годом вас! До свидания, Алисия! До свидания, Прохор!